Что вы тут? Это просто капец! Да? Там уже была хорошая одна.
там. Ага. Офигеть. Вот это да. Вот это да. Ой, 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 ой. Ого. Мамочка. Да чё? Мамочка. Мамочка. Ай, мамочка. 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 Ой. Да. Практически на моторной. Пострылок, да, честно. Мама. Мама, держи денька. Чертанул, да, опять? Чем? Колесом, да? Ой, да я не знаю. Да не, задним бампером, наверное, зачем? Бампером, да. Ну, клыками этими, которые торчат. Да. Страшно. Чё? Застряли не здесь только. Когда мы как здесь застрять можно? Кай! Поехали! Езжай. А ты че?
так и держи. Ага. Хорошо. Ой, мама, правда. Чего? Да, нормальный подъем. Что тут такого? Ух ты! Вот здесь мы разворачиваем. Мы вот налево пошли, да? Да. Там застряли, а теперь он направо. Переобувайся. Прикольно. Видяшку не хочешь поснимать? Ну, пойду поснимаю. Это чей? Это нет. Спортивный. Ну да. В другую сторону! В другую сторону! Наматывай, наматывай! Серега, ты не в ту сторону лебедку включил. В другую! Да, вот так. Подтягивай. Поворачивай. Видишь, какой пейзаж? Я тебе говорил? Все, теперь я поехал.
Сюда, иди. Смотри. О, хорошая лужица. Все, можно ближе подходить. Не стесняться. Штурман. Пошли. Все, доехали. Все, да. Выше. Ниже. Вот так. Вон где зарублено, есть уже от троса. Зарубина от этого. Да. Вот так. Все, нормально. Да. 5 сантиметров выше. 3, 5. Ты наливай. Да, только бывает. Да. Когда наливаешь, Надо отойти. Вот сейчас видите, отойти. вы его сюда зачем-то? Да лучше было, наверное, сюда. А Дима без лебедки сюда не заедет, да? Ты, конечно, молодец. А мы его так же сейчас будем брать? Да. Подожди, давай вытащим потом. Зачем будем пожить? Вот. Ты не сняешь? Ага. Ух ты, тут тоже начал. Что тут делать? Да. Ого. Ого. Это уголь. Мы едем по угольной шахте. А это речка бежит, в этой речке золото моют. А кто моет? И застрял. А кто моет? Все, кто хочет, тот и моет. И мы тоже можем И помочь. мы можем помыть. Пойдем попробуем. Да не, мы поедем. Зачем нам золото? Нам золото не надо. Надо. А? Надо. Надо? И мы застряли. Это едем. Только глохнет немножко один раз.